что, ребята, давайте выходить. Да, давайте. Вау, мне очень нравится наш дом. Да, очень классный, я смотрю. Так, заходи давай, Джейкоб. Так, ну все, пошлите осваиваться и смотреть. Мы пока пошли. Да, хорошо. Так, вау, мне в принципе нравится такая классная комнатка. Да, прикольно, очень красиво, я согласен. Мы с тобой разложим вещи и потом, не знаю, поиграем в дотку. Ой, девочки, давайте мы тоже пошли раскладываться. Хорошо. Так, ну и что, пошли. Очень классная комната. Да, согласна, очень классная. Так, ну что, все, давай тогда раскладываться.